Шановные пенсионеры! Станьте учасником розіграшу призів від Приватбанку. Для цього в будь-якому виділенні Приватбанку вам потрібно відкрити пенсійну картку та отримати талон на участь в акції, стати власником депозитного кладу пенсійний накопичувальний, отримати кредитку універсальна. І у ваших руках можливість виграти головний приз, телевізор або інші коштовні призи. Акція діє до 30 вересня. Розіграш призів відбудеться 15 жовтня. Звертайтеся до будь-якого виділення Приватбанку у Миколаєві та області. Увідки за телефоном 50. Добрий вечір. В ефірі як завжди у цей час на 35-му телевізійному каналі. Програма добрий вечір. У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Микола Сергійович Обиход, перший заступник голови всеукраїнської громадської організації Сила і Честь і відповідно політичної партії Сила і Честь скорочено Січ. Добрий вечір. Добрий вечір. Спонсор программы ПриватБанк. Итак, Николай Сергеевич, политическая партия Сила и Честь, а ранее общественная организация одноименная Сила и Честь, были созданы по инициативе бывших военнослужащих и работников силовых ведомств. Вот с этим, собственно, и первый вопрос. С вашей точки зрения, насколько это нормально, что бывшие профессиональные военные, профессиональные силовики вот так организованно идут в политику? Ну, я считаю, не только я считаю, мои коллеги считают, что это нормальная вещь. Ведь силовики, бывшие и действующие, ветераны правоохранительных и силовых структур, они являются гражданами нашего государства и, согласно Конституции, имеют право на такую деятельность. Что послужило в данном конкретном случае причиной создания сначала общественной организации, а потом и партийного проекта, это, конечно же, чувство стыда нас, работников правоохранительных структур, спецслужб, вооруженных формирований бывшим, за состояние дел в нашем государстве. Я бы хотел сказать, что общественная организация «Сила и честь» — это все украинская массовая общественная организация. Она была создана в июле прошлого года. Мы все помним, что это было за время. Страна находилась в глубочайшем экономическом, политическом кризисе, социальном кризисе. И, конечно же, в этом государстве надо было что-то делать. Такая же задача и на сегодняшний день насущна. Поэтому ветераны силовых структур, провели всеукраинское совещание, на котором приняли решение с учетом от кризовых явлений создать массовую организацию с целью помочь государству выкарабкаться из той бездны, в которую мы постепенно скатывались в последние пять лет. Общественная организация Сила и честь и, соответственно, политическая партия. В каких областях вы представлены? Представлены ли вы в Николаевской области? Если да, то кто непосредственно здесь вас представляет? Немножко предыстории общей. Я уже сказал, что в июле прошлого года была создана Всеукраинская общественная организация Сила и честь. Затем через несколько месяцев, а точнее в декабре прошлого года, мы начали партийный проект. Каким образом существовало до... Декабря прошлого года партия ⁇ Свобода ⁇ которую возглавлял Евгений Кириллович Марчук. Всем известная фигура. И тут же надо еще подчеркнуть, <говорит> что это не ⁇ Тягнебока. Нет, конечно же. Название, скажем, одно и то же, но это разные политические организации. Значит, в декабре прошлого года руководители общественной организации Силы Честь вошли в руководство политической партии ⁇ Свобода ⁇ Было принято решение на съезде партии «Свобода» о переименовании этой партии в такое же название, то есть «Сила и честь». И в марте уже 2010 года, не так давно, Министерство юстиции Украины перерегистрировало эту партию уже под названием «Сила и честь». То есть мы на сегодняшний день имеем две параллельные организации. Одна всеукраинская общественная организация «Сила и честь», вторая – Партийная политическая сила, она также называется «Сила и честь». Это не значит, что члены общественной организации полностью все входят в партию, или наоборот, часть людей входит, часть людей не входит, но они дополняют друг друга. И политическая партия Сила и Честь она является, скажем так, образно политическим орудием в руках массовой общественной организации для участия в политической жизни страны. Как известно, общественные организации не могут ставить политические цели, партия может. Через партию мы планируем принимать участие, в выборах всех уровней, в том числе и в будущих близких выборах в органы местного самоуправления, затем парламентские ну и так далее. А теперь перекидываем то, что называется мостик на Николаевский реалии. Здесь вы представлены, и если да, кто кто непосредственно возглавляет местные структуры? О Николаеве. Ну, я скажу, что Существует 21 организация, общественная организация Сила и Честь в 21 области. Не покрыли мы нашим организациям всего лишь несколько областей. Это две на востоке Украины и три области на западе Украины. Значит, в Николаевской области существует партийная организация Сила и Честь. Та же ее уже более пяти лет. Ранее это была, как я уже говорил, свобода. Сейчас это Сила и Честь общественная организация, она находится на сегодняшний день на Николаевщине в организационной стадии. Значит, занимался и занимается организационными вопросами генерал Пулеев, достаточно известный в Николаеве. Сейчас мы активизируем работу по легализации этой организации, и я думаю, что вскоре она займет достойное место в ряду других областных организаций нашей всеукраинской организации поскольку у вас и выше прозвучало, что есть и политические цели, которые вы перед собой ставите, и готовы их посредством политической партии реализовывать, собственно, важный и актуальный вопрос. Какие программные задачи ставит перед собой партия «Сила и честь»? Мы исходим из того, и наша программа, наши программные принципы зиждутся на том, что, как говорил Персонаж всем известного классического фильма Задержаву обидно. Вот это хорошие слова, которые послужили, скажем так, толчком для создания и общественной реализации, и затем создания партийного проекта. Поэтому кратко это можно сказать так, что мы готовы работать и планируем работать над решением всех тех проблем, которые стоят перед нашим государством. Это борьба с коррупцией, это борьба за повышение доступными нам, естественно, путями, борьба за повышение социальных стандартов в жизни, это борьба с нищетой, это борьба за экономические реформы, социальные реформы, восстановление порядка в стране и так далее. Ну, как видите, примерно вот такие вот положения, они почти идентичны с теми продекларированы новым президентом Украины и в ходе избирательной кампании в начале года, и затем в послании после 100 дней пребывания на посту президента, потом же и в, законе, в новом законе о принципах внешней и внутренней политики. То есть они практически идентичны. Что это значит? Это значит, что мы не находимся в оппозиции к, как политическая сила, как партия К нынешней власти, наоборот, мы поддержим полностью те позитивные декларации, которые оглашены Виктором Януковичем, тот курс, который он взял на проведение реформ в стране, во всех отношениях, те направления, они неоднократно декларировались, я сейчас не буду их повторять, при необходимости могу, Значит, и мы готовы поставить свое плечо. Мы прекрасно понимаем, что то, что сказано, продекларировано, это еще не реализация, а вот с реализацией в нашей стране происходят проблемы поскольку и на местах, и в центре искажается политика президента, исполнители делают не то, что нужно, присутствует коррупция, присутствуют кадровые проблемы и так далее. Все они усугубляют реализацию президентской программы. Поэтому еще раз повторюсь, мы поддерживаем президента, мы стараемся помочь ему. А учитывая то, что и в общественную организацию, и в политическую партию входят люди, которые прошлое которых связано с силовыми органами, с вооруженными силами. И, к сожалению, так случилось в независимой Украине, что вот, собственно, нам 19 лет, но вот эта вот история по поводу, того, по поводу состояния материально-технического обеспечения и вооруженных сил, и силовых органов, оно это все ухудшается, ухудшается и ухудшается. Отдельной строкой вы себе в программе пропишиваете, что вот эта вот ситуация должна измениться. Конечно. Потому что и вооруженные силы, и прокуратура, и милиция, и СБУ это важнейшие государственные институты, собственно, благодаря которым государство существует. Если детализировать те общие положения, которые я сказал чуть ранее, то, конечно же, у нас существует и конкретная программа, и огромное место в ней занимает, поскольку мы происходим из этой сферы, из сферы вооруженных сил, правоохранительных органов и так далее. Программа модификации, усиления и наших вооруженных сил, и правоохранительной структуры, значит, и специальных служб. Поскольку мы, как профессионалы, прекрасно знаем, в чем беды этих систем, что нужно делать. Конечно же, все упирается в экономику, в экономический базис. Но есть простые пути решения этой проблемы. Скажем так, те огромные деньги, которые мы на сегодняшний день одалживаем у международных организаций, при хорошем положении вещей, при нормально поставленной работе тех же силовых структур, они могут быть изысканы здесь, на территории нашей страны. Это в процессе борьбы с контрабандой. Десятки миллиардов рублей в рамках коррупции на границе, в рамках недостаточной борьбы с контрабандой, они проходят мимо государственной казны. Вот где скрыты резервы, достаточные для того, чтобы не одалживать за рубежом, а использовать то, что у нас имеется. Это только один пример. Есть много примеров в работе налоговой службы. Есть, ну скажем так, то, о чем мы говорим все 18 лет независимости, 19. Значит, это борьба с теневым бизнесом. Ведь у нас, скажем так, около 70, если честно говорить, процентов бизнеса находится в тени. Это огромнейшие финансы огромнейшие деньги, которые могут легко пополнить нашу казну для того, чтобы и пенсионный фонд работал как нужно, и бюджетики были обеспечены, и тем более нормально финансировалась армия, нормально финансировалась правоохранительная система, здравоохранение, образование. Но нужно работать. Нужно бороться с коррупцией, с казнократством и так далее. Но также не могу не спросить, вот вы, собственно, многие годы отдали работе в прокуратуре, насколько я понимаю. А, собственно, ваши коллеги, там, вооруженным силам, спецслужбам. А, с вашей точки зрения, почему государство, вот эти вот важнейшие институты, которыми являются армия, милиция, прокуратура, вот то, что называется, закрывает на них глаза из года в год, и ситуация такая усугубляется. Ведь государство же именно на эти институты и опирается. Ну, наверное, образно говоря, государство подпиливает сук, на котором Совершенно верно. Почему находится. это происходит? Я вам скажу, что у меня есть действительно определенный опыт, поскольку около 25 лет я работал в органах прокуратуры, закончил службу прокуратуры на должности заместителя генерального прокурора Украины начальника подразделения проследования по особо важных дел. Затем два года я был заместителем председателя службы безопасности Украины, курировал экономическую контрразведку и следственные подразделения нашей спецслужбы. Поэтому есть определенный опыт деятельности и в той структуре, и в другой. Действительно, при слабых правоохранительных органах, при слабых спецструктурах тяжело бороться за создания нормальной экономики. Тяжело бороться с коррупцией, тяжело бороться с теневым бизнесом, с такими явлениями, как контрабанда, экономическая преступность и так далее. В этом все взаимосвязано. Но, наверное, правы были те люди, которые говорили о том, что кадры решают все. Очень многое в силовых структурах зависит от кадрового состава. Я никогда не был согласен с тем, что для того, чтобы успешно бороться с преступностью, в том числе экономической, с коррупцией, нужны серьезные изменения в законодательстве и так далее. Нужны прежде всего усилия этих структур. Нужна реальная, а не показушная борьба. К сожалению, мы видим, что коррупция процветает не только в той сфере, которая окружает правоохранительные органы, но и сами правоохранительные органы. Это показатель того, что правоохранительная система не готова бороться как нужно с коррупцией и с другими подобными явлениями. Опять-таки же вопрос упирается в кадры. Кадры должны иметь не только политическую волю над собой президента для борьбы с этим явлением, но они должны иметь и собственную волю. Во-первых, они не должны сидеть на взятке, во-вторых, они не должны кормиться за счет, скажем, своих оппонентов по ту сторону окопов, то есть от преступников и так далее. У нас же, к сожалению, это процветает. Это не секрет, это знает все общество, это надо искоренять. А нынешняя власть, с вашей точки зрения, готова искоренять это? Ну, мы видим по тем процессам, которые начались, по возбуждению ряда уголовных дел, по реальному привлечению к уголовной ответственности крупных чиновников. Уже никто не смотрит на то, что должность министра является панацеей от каких-то преследований криминального характера. Ведь сейчас Скажем так, парочка министров находится в розыске. Но складывается Ой, кто впечатление, находится... что это министры из той команды. И это с... Можно, mm. может проходить и под лозунгом, то что называется борьбы с, с политическими оппонентами или нет? Ну если детально смотреть, то не только с той команды люди привлекаются, привлекаются со своих команд, из регионов привлекаются крупные чиновники, привлекаются из бывшей власти и так далее. Я бы смотрел на это как на положительное явление. Все-таки закон один для всех, независимо от окраски людей, совершивших преступления. И насколько будет выдержана эта политика вот в дальнейшем это и будет показано, есть здесь какая-то политическая заинтересованность или нет. Я думаю, что у президента есть добрая воля и желание бороться с этими явлениями. И пока что проблема только в реализации его скажем, установок, его требований к правоохранительным органам. Мы верим в то, что президент действительно настроен на реальную борьбу с коррупцией, с экономической и с другой преступностью. И я еще раз повторю, что наша организация, как и общественная, а это в основном профессионалы, так и политическая партийная организация, готовы в этом помогать действующим властям. Очень часто со стороны оппонентов действующей власти мы слышим такой упрек. Смотрите, как СБУ может адекватно решать поставленные перед спецслужбой задачи, в том числе и в экономической плоскости, если ее возглавляет человек, который называется олигарх. А у вас есть какой-то комментарий по этому поводу? Нет, я с вами согласен в такой постановке вопроса. Ну, я не думаю, что в Украине, которая имеет почти 50 миллионов жителей, не найдется профессионального кадрового э, человека из спецслужбы, который не смог бы возглавить эту спецслужбу. Поэтому, когда подобные структуры возглавляются людьми со стороны, людьми из бизнеса, я как кадровый правоохранитель считаю, что это негативное явление. И не боюсь об этом говорить, это мое личное мнение. А как это которое сочетается с тем, что меня. вы говорили выше? что эта власть все-таки готова перестраивать в вот это вот отношение, и, и в том числе к силовым органам. Ну, поэтому я обращаю внимание, что сверху есть политическая воля, а вот в кадровом исполнении есть проблемы. Нас, как людей, прекрасно знающих правоохранительный мир, и внешне, и изнутри, и нынешние кадровые назначения не очень радуют вот именно в системе правоохранительных органов, поскольку есть случайные люди люди временщики, и тем более люди, которые имеют негативный багаж своей биографии позади своей жизни и так далее. Поэтому мы считаем, что кадровая политика в этом плане она не проводится недостаточно правильно. сейчас мы слышим достаточно часто о том, что Украина в перспективе, что сейчас в Украине сворачивается демократия, и в перспективе угу. Украина может превратиться так принято говорить полицейское государство. Ну и подразумевается, что вот эту вот неприятную и прямо скажем, грязную работу возложат государство на милицию, прокуратуру, налоговые органы, на СБУ. Вот ваш комментарий, как человека, то, что называется из силовиков, насколько такой сценарий возможен? Ну, в отношении, скажем, сворачивания демократии, мы эти упреки слышим со стороны разных политических сил, ну, наверное, последних лет 15-16, и только демократия у нас, так скажем, вспыхнула ярким цветом на украинской земле. И, наверное, это прежде всего политические обвинения, обвинения заинтересованных сил в том, чтобы упрекнуть чем-то оппоненту. Вопрос второй, что якобы это делается руками или будет делаться руками правоохранителей. Ну, пока что мы не видим, чтобы это делалось руками правоохранителей. Давайте посмотрим дальше. Если это будет делаться руками правоохранителей, то мы готовы против этого приступить очень часто вот мы слышим также комментарии, что существуют реальные угрозы территориальной целостности Украины. опять же вот интересно было бы услышать ваш комментарий, насколько такие угрозы реально существуют, либо это опять же пиар, там надуманная какая технологическая вещь вот эти все разговоры. ну мы живем в двадцать веке и мы прекрасно знаем, кто является нашими соседями. так вот если анализировать отношения с соседями и проектировать это на какую-то возможность территориальных изъятий от Украины, то, наверное, ни одна страна, окружающая нас, к этому просто не готова. Страны соседи, члены НАТО, им не позволяет сама доктрина НАТО делать это, наш восточный сосед. Но мы с восточным соседом всегда жили дружно, несмотря на пятилетний период взаимных переобранок. И я не думаю, что это дружба может завершиться какими-то территориальными изъятиями. Да и территории сейчас ничего не решают для стран. И политика уже не имеет отношения к каким-то там тысячам квадратных метров, где там стоит пограничный стол. Проблемы политические между государствами решаются совершенно в другой, более высокой сфере. Хорошо. Мы можем говорить об экономической экспансии той или иной страны. Это уже более актуальный вопрос. Хорошо. Да. Вот то, о чем вы говорите. Огород Экономическое... сюда, огород сюда. А, экономическая. Да, но это да. огород. <свят> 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 экономическая экспансия. Она угрожает сегодня Украине Не со стороны, вот, скажем, нашего соседа, соседа большого со стороны России. Ну, я думаю, что здесь политики, экономисты должны как-то сесть. Ну, наши украинские политики, экономисты, сесть за один стол и более глубоко изучить это явление и донести правильные выводы нашему населению. Ведь мир сейчас в экономическом плане не имеет границ. И не так важно, кому принадлежит этот завод. Поляку, немцу, россиянину или австралийцу. У нас и индусы владеют одними из крупнейших металлургических комбинатов мира. И что, это плохо? Если идут налоги, казну, это прекрасно. Хорошо. О местных выборах. Я так понимаю, что партия «Сила и честь» будет принимать участие в местных выборах? Да, конечно. Мы стремимся к этому, проводим организационную работу и будем принимать качество действующей силы участие в местных выборах, как и в отношении поста городского головы, так и по и выборам районы, Вы будете и выдвигать и своего и кандидата и на пост городского головы или поддерживать его? Мы будем поддерживать. Мы будем Уже определились с кандидатурами или ждете пока, собственно... Ну, мы работаем а над этим вопросом. Я думаю, что очень скоро, во всяком случае, в начале сентября мы будем готовы определиться с той кандидатурой, реальной кандидатурой, которая имеет прежде всего поддержку жителей Николаева, которую мы будем готовы поддержать. А в партийных списках, я понимаю, что, может быть, о кандидатурах пока говорить рано, но вот непосредственно в партийных списках мы увидим бывших силовиков, действующих силовиков или гражданские люди также пойдут в ваших списках? Какова вообще политика партии вот в этом направлении? Вы понимаете, я об этом раньше не сказал, но сейчас скажу. Суть в том, что по нашему уставу, по уставу общественной организации, членами организации могут быть не только бывшие силовики, люди, носившие погоны, но и гражданские лица, и более того, и юридические лица, то есть коллективы, значит, единственное, чтобы ее не поддерживали, если говорить о физической лице, чтобы они не поддерживали нашу программу, наш устав и были патриотически настроенными людьми. Вот. Поэтому ничто не мешает представителям интеллигенции, мелко среднего бизнеса, студенческой молодежи, которых мы считаем своими основными союзниками ничто не мешает вступить в организацию и быть ее активными членами. Ведь одна из задач нашей организации – это открыть шлюзы для входа в политику новых людей. А это как раз не только силовики, они, наверное, уже примелькались, если брать, скажем, особенно У нас, более-менее людей в возрасте, а для того, чтобы вести молодежь. И, конечно же, лучшая молодежь, студенчество из бизнеса, она нами поддерживает, мы готовы поддерживать ее и как член организации, когда они являются членами, так и людей со стороны. Поэтому будут выдвигаться на выборах не только силовики, но и авторитетные, уважаемые нами люди из всех других, скажем так, прослугов нашего себя. Ну и подводя этих разговоров, на чью поддержку рассчитываете, вот, mm -hmm. и исходя из того, о чем мы выше говорили, и исходя из того, о чем вот, сейчас было сказано, на чью поддержку рассчитываете? На поддержку людей в погонах, на поддержку ветеранов вооруженных сил и, mm -hmm. и специальных подразделений, либо на какие-то более широкие слои? Ну, и, если и, говорить, и, скажем, о людях или бывших людях в погонах, то в целом по стране насчитывается около 700 тысяч Значит, пенсионеров, ветеранов, силовых структур, армейских, правоохранительных и так далее. Это как раз та среда, на поддержку которой мы особенно рассчитываем. Ну и, естественно, рассчитываем на поддержку всех умных, знающих людей, которые, как и мы, считают, что лозунг за державу обидно» это распространяется и на них. У нас не является такой узкой и прагматичной задачей, чтобы наши люди, именно члены организации, именно члены нашей партии прошли куда-то в органы власти, как на местах, так и выше. Мы готовы бороться и боремся за то, чтобы представить там и помочь действительно людям, которые этого достойны. Которые этого достойны. Может, в некоторых случаях даже и членов других партий. Если то есть даже на это вы люди. готовы? Совершенно верно. Скажем так, блоки запрещены сейчас, ну не запрещены, а нет такого понятия, как блок партии ну, на Но фактически соглашения между разными политическими силами они имеют и будут иметь место. И мы готовы в таком плане сотрудничать со многими партиями, которые являются государственническими, и которые работают на пользу Украины. Микола Сергійович Біхот, перший заступник голови всеукраїнської громадської організації Ціла і честь та політичної партії Сила і честь, будь нашим гостем наші питання. Дякуюся, на успіх Дякую вам. Шановні пенсіонери. Станьте учасником розіграшу призів від Приватбанку. Для цього в будь-якому виділенні Приватбанку вам потрібно відкрити пенсійну картку та отримати талон на участь в акції, стати власником депозитного кладу Пенсійний накопичувальний, отримати кредитку універсальна. І у ваших руках можливість виграти головний приз, телевізор або інші коштовні призи. Акція діє до 30 вересня. Розіграш призів відбудеться 15 жовтня. Звертайтеся до будь-якого виділення Приватбанку у Миколаєві та області.